Друзья, всем привет! Сервис Zipmarine на связи и азбука водомоторника. Смотрите, ребята, опять-таки часто на форумах спрашивают, что у нас стучит. Поломалось, что-то сейчас отвалится и рассыпется. Но на самом деле не так это все работает. Пройдемте к моему хирургическому столу и все вам покажу наглядно, как оно выглядит изнутри. Дорогие друзья, смотрите, вот он редуктор, часть точнее его. Это вот у нас храповый механизм выбора передач. То есть он у нас работает вперед и, соответственно, назад. На нем, как вы видите, смотрите, есть подъем кулачка и зацеп кулачка. Соответственно, в положении зацепа он зацепляется, а в положении подъема он издает вот этот звук. Видите, это вот наглядный пример, почему у нас получается такой стук. Соответственно, это норма. Тут как бы оно именно так работает. Здесь нет никаких сцеплений, здесь нет никаких выжимных механизмов, как на автомобиле. Поэтому мы имеем вот такой вот храповик. И он у нас делает вот этот вот стук-стук, хрусь-хрусь и тому подобное. И это норма, не переживаем. И вообще есть момент такой, на лодочных моторах, когда он не запущен, не рекомендуется щелкать передачи. Вы можете попасть в зуб передачей, почувствуйте, что она у вас не воткнулась, нажмете очень сильно и можете повредить зуб. Это не рекомендуется. Все манипуляции с коробкой переключения передач только на запущенном моторе, когда он работает. Тогда мы поймем, все ли у нас правильно работает и тому подобное. Так что колокольчики, лайки, ждем вас в гости. До встречи, друзья!